Окончательно и бесповоротно приветствую вас, друзья, у аппарата Зоди на аппарате Fallout 4. Продолжаем двигаться к городу. Я, конечно же, пропустил, я знаю, что пропустил дофига интересного по пути. Но дело в том, что, посмотрите, у нас оружие особо такое начальное, скажем так, поэтому лучше на рожон не лезть. Пока что у нас нет возможности прямо-таки за себя постоять. Нужно это учитывать. Погода какая, ах, гнусная. Кто здесь кто? Блин, ну в кого стрелять, а? Кто меня стреляет? Ты противник или нет? Фиг его знает. Кто враг, кто не враг. Вот как понять, стрелять в них или нет? Я не люблю просто так стрелять. А вдруг это не противник? Я не хочу навредить мирным. Ну, относительно меня, в смысле, мирным. Так, ладно. Пока в меня не начну стрелять, я тоже не буду стрелять. Кстати, меня не стреляют, смотрите. Охрана Diamond City. Давайте поговорим. Нельзя поговорить с ним. Тоже просто охрана. И хорошо, что я не начал стрелять в них, как... Щет! Блин, ну вы издеваетесь! Мясо гончей мутанта возьмем. Потом... Приготовим. А что это такое? Это турель? Видимо, защитная. Хорошо, что она не реагирует на меня. Прикольно. В принципе, мы, можно сказать, уже пришли. Привет. Feral ghouls like to hide in the dark. Makes night patrol real fright fest. Окей. What do you mean you can't open the gate? Stop playing around, Danny. I'm standing out in the open here for crying out loud. I got orders not to let you in, Miss Piper. I'm sorry. I'm just doing my job. А мне, видимо, тоже нужно попасть туда, куда пытается попасть. Данная дамочка, Пайпер. You open this gate right now, Danny Sullivan. I live here. You can't just lock me out. Open up. Ну, все. You want into Diamond City, right? Да. Я хочу войти, определенно. What's that? You said you're a trader up from Quincy? You have enough supplies to keep the general store stocked for a whole month? You hear that, Danny? You gonna open the gate and let us in, or are you gonna be the one talking to crazy Myrna about losing out on all the supply? Jeez, all right. I need to make it personal, Piper. Give me a minute. Better head inside quick before old Danny catches on to the bluff. Ну и почему же мы стоим? Пошли. Sounds good. Let's go. Another great day in Diamond City. Piper,
Who let you back inside? I told Sullivan to keep that gate shut. You devious, rabble-rousing slanderer. The level of dishonesty in that paper of yours. I'll have that printer scrapped for parts. Ну? Что это было? А дальше? Этот персонаж сейчас занят. That a statement, Mr. McDonough? Tyrant mayor shuts down the press. Why don't we ask the newcomer? You support the news? Because the mayor's threatened to throw free speech in the dumpster. Ненавижу газеты. Newspapers just like to stir up trouble. Oh, I didn't mean to bring you into this argument, good sir. No, no, no. You look like Diamond City material. Welcome to the great green jewel of the Commonwealth. Safe, happy, a fine place to come. Spend your money, settle down. Don't let this muckraker here tell you otherwise, all right? Не переживай, я никогда не любил журналистов, которые лезут не в свое дело. Звучит заманчиво. I'm sure your city's a great place. Yeah, greatest house of cards in the Commonwealth. Until the wind blows. Now, was there anything particular you came to our city for? Да, я ищу торговца. Пропал человек. I'm trying to find someone. Trying to find someone? Who? Сына. My son, Sean. He's less than a year old. Wait, your son's missing? Oh, you hear that, McDonough? What's Diamond City Security doing to help this man, huh? This isn't the first missing persons report to come through here, and now we have an infant who's been taken? Don't listen to her. Well, I'm afraid that our security team can't follow every case that comes through. I'm confident that you can find help here. Diamond City has every conceivable service known to man. One of our great citizens can surely find the time to help you. И кто же это может быть? Well, sure. And a mayor of a great city must know everyone. Who can help me? Well, there is one private citizen, Nick Valentine, a detective of sorts who specializes in tracking people down, usually for debts or whatnot. Now, I have to get going. I'm sorry, Diamond City Security doesn't have time to help, but I'm sure Mr. Valentine charges a reasonable fee. This is ridiculous. Diamond City Security can't spare one officer to help. I want the truth, McDonough. What's the real reason security never investigates anything? I've had enough of this, Piper. From now on, consider you and that little sister of yours on notice. Yeah, keep talking, McDonough. That's all you're good for. Right. I'm impressed. Not everyone can claw information out of McDonough's tight-fisted hands. Why don't you stop by my office after you see Valentine? Размечталась. I just found my next story. Размечталась. Прямо сейчас. Разбежался и побежал. История тебе. Надиктовывать. Так, нам необходимо найти Ника Валентайна. Вот видите, как удобно иметь харизму хорошую. А так пришлось бы сейчас исследовать самому. Тут куча времени потратить на то, чтобы найти этого Валентайна. Так, ты у нас кто? Торговец? Судя по всему, нет. You're Sullivan, right? So, you're that traitor Piper was talking about. Something tells me she's pulled the wool over my eyes again. Am I right? Я не лгу, пожалуй. Хотя не моя вина. Пусть I будет. Was just standing there. Yeah, that's usually the case with Piper. Someone stands there and she talks. I'd be sick of her by now if she weren't so damn fearless. Kind of rubs off on you. Anyway, welcome to Diamond City and all that. I gotta get back to work. В любом случае, ты не торговец. По тебе видно. Мне бы найти торговца. Почему вы не закрываете теперь ворота? Рекс, за мной. Был звук, как будто кто-то зажег спичку. Возможно, за стеной где-то. И сейчас мы еще почитаем информацию относительно этого задания. Что точно нужно сделать поподробнее. Ник Валентайн.
Окей, найдем, обязательно найдем. Надеюсь, ничего страшного в том, что я всем так рассказываю о том, что у меня пропал сын. Но почему наш герой уверен, что ему еще нет и года? Кто знает, как давно произошли события, которые были в самом начале. Возможно, после того, как забрали его сына, он снова погрузился в криосон. И еще лет 100 пролежал там. Кто его знает? Нат. Hey, kiddo. How are the paper sales? Продаж. А, она газетчица. Я уж думал, торгует, что ли. Считать. Не буду читать синтетическую правду. Церковь тоже мне не нужна. Мне нужны торговцы. Рынок. Емкость с жидким азотом. Тихо. А где же хозяин этого ларька? Ну реально, у кого же покупать? Где хозяин этого всего добра? What? You got a staring problem? Да, захотелось поглазеть. Ты имеешь что-то в виду против? Сохранюсь на всякий случай. Вдруг придется еще пристрелку устраивать с ним. Это пища. Ну кого, у кого все это покупать? Блин, ну что? Выставили товары на продажу, называется. Торговцы забыли выставить. Может быть ты? Нихтферштейн, натюрлик. Yes? Чашка с лапшой. Цена 44. Да вы издеваетесь. Но она восстанавливает 40 очков здоровья. Не, слишком дорого. Что я могу ему продать? У него 27 всего лишь монет. Да вы издеваетесь. Сахарные бомбы. Радиация 11. Мясо рот таракана ему. А, нет, цена 1. Не будем продавать. Краса, краса, цена 2. 40, 10. А, ладно. Найдем нормального торговца, у которого будет не 27 монет. Может быть, дело в том, что сейчас ночь, друзья. Обезвредить? Ой. Я не думал, что он заберет их себе. Ладно, Перси, давай посмотрим. Может быть, мы сможем этому Перси продать что-то? Обмен. 237. Вот это уже получше. Итак, что мы ему продадим? Бритва злак, радиация 2, можно оставить. Цена 45, вес 0. Ну раз вес 0, а хотя... Пускай будет. Винт. Замедление времени на 10 секунд. Пускай будет, пожалуй. Выкидной нож. Один оставим на всякий случай, пожалуй. Вес всего лишь один у него. Зеленое платье оставим, конечно, вы что, нашему персонажу очень идет. Это у нас автоматический, кстати, гладкоствол. Мне бы не автоматический. А вот гладкоствол не автоматический. Продаем 6 штук. Хотя, стоп, у меня же есть еще и... Коллиматорный. Чувствительный урон 15 у него, а у этого тоже 15. Продаем тогда этот. Деревянные кубики. Зачем они нам нужны? Довоенные деньги.
Можно оставить чисто для коллекции. Посмотреть, сколько под конец игры можно будет насобирать. Какую сумму. Чисто для прикола. Они все равно ничего не весят. Цена 4, тем более. Пока оставим. Дорожная кожаная одежда. Вес 1, цена 2. Банки. Сталь 2. Все. Золотые часы. Ну, само собой, чисто на продажу. Пока что крафтить мы ничего не будем. Это еще слишком рано заниматься крафтом в самом начале игры. Поэтому все это мы тупо продаем. Жареный таракан оставим. Кожаная одежда рейдера. Продаем. Ключ. Коробка сигар. Одну штуку продать. Или другое что-то. Короткий гладкоствольный карабин. Ставим. Дробовик. 5 штук аж. Да вы что? 18. Блин, нужны еще торговцы. У него слишком мало денег. Ёп. Красота. Ломик один продадим. Мятую шляпку тоже можно, в принципе, продать. Я другую ношу. И все. Как теперь принять сделку? Подтвердить сделку. Подтверждаем. Все, у него одна монета осталась. А что у него есть того, что могло бы нам понадобиться? Патронов взять, к примеру, можно было бы. О, много, много у него очень всего. Даже есть оружие. Шпильки в наличии. Можно было бы взять. Давайте возьмем шашлык из игуаны. Дорого, ох как дорого. Шахтерская каска, сопротивление урону 3. Форма для кекса, фонарь. Тошка. Тошка. Телефон. Да, всегда мечтал с собой еще такой телефон носить. Стимуляторы. Ой, дорого. Стимуляторы нынче очень дорогие. Пистолет-пулемет. Урон 10. Урон 10, плохо. Есть куча всевозможных патронов. Нужно уточнить, какие нужны мне патроны, какие нет. Тогда можно будет и купить пакет крови. Кровь восстанавливает здоровье? Воу. 50 здоровья восстанавливает кровь. 22. Давайте возьмем. Очки в черной оправе. Давайте возьмем одну очку. Очищенная вода тоже восстанавливает здоровье. Неплохо так. Но она уже стоит дороговато. Не хочу я. Нагрудник обитателя пустоши. Ух, сколько стоит, да ладно. Косторез, ужас. Рабин охотничий, 37 урон. Обрез, ну у меня вроде как такой же. Купим, восстанавливает здоровье и стоит недорого. Дрын, это оружие? Урон 18. Скорость медленная. Нет, медленную скорость вообще не люблю. Тем более ближнего боя оружие. Я ж подбирал свой билд не под ближний бой. Можно водочки взять. Ох. Но цена
Возьмем бутылочку водки. Ну, пока что, думаю, хватит. Давайте... Кстати, мы можем ему сейчас продать что-то. 107. Давайте посмотрим, что мы продадим ему на 107. Крышек. Так, коробки сигар. Комбинезон оставить, возможно, себе на память хотелось бы. Хотя зачем? Ну, у него сопротивление радиации неплохое. Ну как неплохое, получше, чем то, что у нас сейчас надето. Вес 1 всего лишь. Давайте оставим пока что. Так, у нас 5 дробовиков. Семнадцать монет у него осталось. На 17 продать ему. Одну штуку. Подтверждаем сделку. Отлично. А теперь давайте посмотрим, что мы будем использовать из оружия. Что продать, что нет. Патроны какие нам нужны будут. Так, данный пистолет 10-миллиметровый использует патроны. Карабин давайте мы назначим на троечку. Тринадцать. 21 урон. Дробовик 45. Ой. Хотел назначить, а не одеть его. Nothing to see here. Oh, I do hope you're here to make a purchase. It's what I live for. Окей, давай. I'll take a look. Sure. Еще у тебя кое-что куплю. Итак, купим 10-миллиметровых патронов. 256. Ух. Ну, давайте покупаем. А потом для дробовика не буду пока что покупать все-таки патроны. Чтобы нам ему отдать теперь. Обручальное кольцо, ну это кольцо нашей жены, неужели мы, да нет, не буду я его отдавать, вы что? Как так можно кольцо своей жены отдать? Мину, дадим ему мину, чертям, чтобы не мешало. Патроны отдавать некие не будем, нам они пригодятся в будущем. Пачка сигарет, еще предохранитель, противогаз, отдаем пружину, разводной ключ. Вилку, серебряные карманные часы, медальон, столовый нож, сигара, сигарета, снаряжение минетчика и минетмена. Так уж и быть, даем холщовый капюшон с ремешками. Тоже очень некрасивая штука. Чудо-клей.
Ядерный блок. А у него, кстати, ядерная батарея или ядерный блок имеется? Нет. Ну, в принципе, нормально. 37 монет мы еще ему добавляем. И все. Вроде как распродались. Что у нас теперь по весу? 112-230, окей. Вроде как норм. Жемчужина Содружества. Добраться до детективного агентства Валентайна. Окей. Sometimes you gotta wonder, does anyone fight back? Institute has to have enemies, right? What? You mean the railroad? That's a fairy. Наконец-то мы распродались, аж полегчало. Your luck wouldn't last forever. Так, ты у нас, видимо, секретарь. Oh, Nick. Элли Персон. Перкинс. Something wrong. Another stray coming in from the rain. Afraid you're too late. Office is closed. Это очень важно. I know you must be busy, but I won't take much of your time, miss. It's important. You don't get it. Блин. The detective, he's gone. Missing. Давайте я помогу его найти. Don't worry, I can help. Tell me what happened. Nick was working a case. Skinny Malone's gang had kidnapped a young woman, and he tracked them down to their hideout in Park Street Station. There's an old vault down there that they use as a base. I told Nick he was walking into a trap, but he just smiled and walked out the door like he always does. Попросить денег? Hey, I'd love to help, but there's a small matter of expenses. Money, huh? I do have 125 caps in the old rainy day fund. А что насчет того, что побольше денег? Come on, this is your boss's life we're talking about here. Fine, we'll make it 150 caps. 150. Еще больше денег попробуем. Last chance. Put some real money on the table, or we're done. Okay, you win. Повезло. 200 caps is all I have. 200 крышек мы просто так получили, отлично. I'll find him. You have my word. Thank you. Nick should be easy to spot. Харизма рулит. That old hat and trench coat get up. Please hurry. Что ж, что у нас здесь? Ну, не будем лазить по помещению у них. Пойдем выручать детектива, чтобы он потом выручил нас. Кстати, недалеко идти. А хотя это, наверное, показывает сейчас до выхода из города. 50 метров. Don't worry. You're safe from the sense here in Diamond City. Показывает в этом направлении. Кнопка вызова лифта. А, понятно. А, вот. Видимо, нам наверх нужно подняться. Только зачем? Давайте проверим, не поменялся ли квест случайно. Валентайна в день. Разыскать Ника Валентайна. Нет, именно его мы ищем сейчас. Ух, одна огромная свалка. Еще лифт. Кстати, нам бы что-нибудь скушать, потому что у нас со здоровьем не все в порядке. Еще нам бы вылечиться. Пять.
Еще не все. А, дальше нельзя. Да. Дальше у нас. Или. Стоп, а почему дальше не можем мы вылечиться? Я думал, мы уже дошли до ограничения в связи с радиацией. Или. Что с ним? Посмотрите на его лицо. О, жесть. Мы пьяны, видимо. Ладно, скушаем что-нибудь. Жареный рот. Нет, давайте пару резинок. Почему не восстанавливается здоровье? А, со временем. Со временем восстановится, окей. Gotta keep watch on the gate. Head on inside. Надо все-таки выйти налево. Боевая зона. Боевая зона звучит опасно. Еще и ночь, блин. В принципе, в этой игре, как в Скайриме, можно проматывать время, но это не так просто. В Скайриме, к примеру, мы должны были где угодно просто нажать Т и все, и выбрать, на сколько часов промотать. А здесь же это сделано не так. Здесь... Блин, как шумно. Здесь более, скажем так, реалистично. Рейдер-тварь? Офигеть. Рейдер-тварь. Есть. Только хотел сказать, что собирается ли он дохнуть, а? Опасность. Блин, собака, ты что, куда поперла? А, пипец. Щит. Уж ж гасят как, а? Щит! Да что они молотом гасят как? Не знаю что, прям непрерывно. Это псих, точно что псих. Да блин, откуда у них столько молотого? Ах ты ж черт! Это пипец, да что ж так? А, нет, ну, видимо, кажется, что там кто-то есть. Опять летит, да сколько можно? Идите вы нафиг, не, это слишком сложно. Они тупо закидывают, вот во всех играх я ненавижу гранаты и так далее. Я ненавижу бегать туда-сюда, предпочитаю стоять на одном месте и стрелять, блин. Пипец, а еще здоровье не восстанавливается. Офигеть, офигеть, сейчас сожру тупо все, что у меня есть. Еще не все, еще нужно. Чтобы полностью восстановить, насколько это возможно. Кстати, у нас есть режим 20 вроде. Вам сложно целиться. Ну, зашибись. Принять. Теперь у нас рука. Давайте еще и стимуляторы используем. Всех, что у нас есть. Вообще все, что есть, сожрем. Блин, да как же тут. Пипец, а. Один рейдер с кучей молотовых уже проблема для нас. А толку этого режима в ад? Все равно попасть в ад невозможно ни в кого. Блин, ну опять, опять жрать. Это пипец. Пакет крови. Что, опять рука у нас повреждена? Да вы издеваетесь.
Я сейчас тупо простру полностью все, что у меня есть. На то, чтобы заводить парочку рейдеров. Офигеть. Что ж за фигня такая? Ха, сам себя поджег, видимо. Точно, что тварь. Да щит! Что 25 эти? Это пипец. Да что ж такое, блин, надавать. Когда у них закончится просто? Вот так встать тупо и подождать, пока у них закончится. Если не закончится, ну не знаю, то будет уже вообще пипец, как реалистично. Бесконечные молоты, офигеть. Короче, пусть себя горит. Погорим. И все. Сохранимся на всякий случай. Где ты? Хоть убей, не вижу. А вот, внизу, блин, а внизу-то я, честно, даже и не подозревал. Не видел. Потому что сможем мы хоть раз в этом режиме попасть? Нет, толку этого режима, блин, вообще. Ноль. Бесполезный режим. Собака, восстанавливайся, восстанавливайся. Сохранимся. Так, берем патроны и все. Это было сложно, собачатина. Бандана с черепами, хочу бандану с черепами. Собачатину тоже сожрем. Вместительная сверхпрочная рейдерская броня, видимо. Возьмем. Надеюсь, здесь будет что-то полезное, ради чего я все это вообще пережил. Симулятор. Да, валят они, конечно, жестоко. Винт. Возьмем. Так, это манекен. Что и все. И это все. Ну, зашибись. Так, взять на заметку. Ни в какие сражения лучше не ввязываться. Толку ноль. Блин, мне нужно оружие. Нормальное оружие. С этим пистолетом. Так, да. Туда я иду, куда нужно. Рекс. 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 Блин, Рекс. А он, видимо, не может оттуда выйти. Ну ладно, потом догонит. Я надеюсь. Что за... Это... Так это типа... Зомби, что ли? Так, дохни ты, блин. Да ёпарас, это сколько нужно в тебя садить? Да пипец... Вы дохнуть вообще собираетесь когда-нибудь, а? Во. Миссис Паркер, блин. Ой. Что это было вообще? Зомби какие-то, блин. Что это? Я даже не знал это вообще как-то убивать их, не убивать. Пока на меня не кинулась эта тварь. Офигеть. Зомби, блин, погремушка, крышки.
Еще и радиацией меня заряжают, просто пипец. Прихватка. Ну, зашибись. Больше всего мечтал прихватку получить. Жетон на метро. Ну пусть будет, вдруг пригодится. Так, пожрать. Пожрать нужно что-нибудь. 30. Блин, мне нужно нормальное оружие. Реально, урона, блин, 0 с этого пистолета. Патроны берем улучшенные. Не хочу. Ядерную батарею берем психо. Радекс. Окей, это нужно. Я бы удивился, если бы этот терминал еще и работал. Офисное здание. А нам куда нужно-то? А, это, наверное, эти какого? Гули? Вот кто-то были. Гули. Ух, мутанты! Нафиг! Блин, да что ж такое? Что-то вообще урон ему почти не наношу. Не, ну гончая еще ладно, гончая не наношу. Но тому здоровяку... Не тронь нашего Рекса. Но их там было больше, чем один. Да, еще один есть. Повезло, что этот на меня не побежал. Все, ты в порядке, Рекс? Ах, какая улыбка, а? Дрын возьмем у него. Фух, блин, патронов почти нет, офигеть. Переключаемся в таком случае, допустим, на вот это. Охотничий карабин. Это то же самое, что у меня, по-моему. Сейчас посмотрим. Урон 18. Медленная. Ближний бой. Что я только что взял? Это ж у меня все и так в избранном. Либо что-либо из этого автоматически мне поставилось в избранное. Фиг его знает. 6-6. Надо потом разберусь между сериями, уже примерю, посмотрю, как выглядит и так далее. Кости правой руки. Ужас какой. Не буду я это брать.
to rescue Rex. He is weak. Kill him. Ouch. Ouch. Пёс что-то нашел. Пёс что-то нашел. Да-да-да. Что нашел? О, смотрите, что он умеет делать. Ничего себе. Броня супермутанта. Оу. Сколько же она весит-то? Что он отдает? Не сказать, что хороша прям. А весит 10. Вы не можете выбрать этот предмет. Зачем она мне тут нужна? Тогда ее выбросите, все. Пёс, только не находи ее еще раз. This shouldn't take long. Блин, где ты? А, вот ты где, скотина. Сдохни, блин! Я ему в голову выстрелил, почему он не помер? Офигеть! Вот не люблю игры, в которых нужно несколько раз стрелять в голову. Ему в голову попал, попал. Почему он еще живой в вашу дивизию? Ну что за фигня, блин? Ему что, из гранатомета в голову нужно засадить хедшот, чтобы он сдох? Ну блин, ну с 3 метров в голову. И он живой после этого еще? Блин, пипец просто. Ну, в голову, блин. Помер? Чем? Еще не помер. Офигеть. Офигеть. Да. Восстанавливаем, восстанавливаем. Нет, ну реально, просто ну пипец какой живучий, ну в голову, блин. Ну, я такого просто не понимаю, как-то так, что он не дохнет от выстрела в голову. Серый костюм. Возьмем для коллекции, у нас уже есть черный костюм. Будет еще и серый. Антифриз? Не знаю, зачем он нам может понадобиться. На всякий случай пока что возьмем, если что, продадим, либо выкинем. Так, здоровье восстановилось, в принципе, можно двигаться дальше. Юбрис Комикс. 82 метра осталось. Не так далеко уже. Наш детектив. Еще одна радиостанция. Я так понял, радиостанции здесь будет овер дофига. Ой, блин, не то нажал. Ладно. Костюм из шкуры рода оленя. Спортивный костюм. Порванное письмо. Письмо наверняка квест какой-то даст побочный. Отнести письмо такому-то, к примеру. Ну-ну-ну. Сама себя подошла. Рейдер тварь, точно что тварь. Ха-ха.
Блин, в бошку ж было. Неужели? Что мы можем с вас поиметь? Патрон дробовика. Ну, возьмем. Молотов. Еще один. Черт, надо залазить. Где ж... Где ж туда... Лаз? Понятно. Хотя толку, все равно у него ничего не будет особо полезного. Давайте мы подлечимся лучше. 400 очков здоровья восстанавливает. Воу. У нас столько и нету. Еще нужно кусочки кротокрыса. Пускай будут уже кусочками догонимся. Кротокрыса. Сохраняемся. Ну же, где ты? Валентайн. Новый уровень, кстати. Как-то я вообще забываю об этом постоянно. Да, призадумался немного. Ловкость у меня только на 2 прокачана. Может, качнуть все-таки еще одну ловкость пока что. Я ж не знаю точно, какое оружие буду использовать еще в будущем. Какое найду, как говорится. Найду одно, буду использовать одно, а на другое, надо буду использовать другое. Нет, просто кулаками драться я точно не буду сейчас. Ну, 5% всего лишь это не разговор. 5%. Давайте придем к вот этому. Будем двигаться. Так, Валентайн. А ты кто такой? Робот-экскурсовод? Я хочу посмотреть, что у тебя внутри. Нифига непонятно. Знак пути свободы. 7 7 A. Some sort of code. 7 A. Что бы это могло значить? 7 А. Ну, если что, запомним, пожалуй, 7А. О! Удачно.
Итак, мы... Joining Skinny Malone's crew was the best decision we've ever made. Look at this place. I still say Malone's weak. We caught that detective snooping around, and what does he do? Locks him up. Like he ain't got the balls to just kill him. Well, don't let his new girl hear that. She'll start swinging that bat of hers at your face until there ain't no face left. Maybe I should talk to the boss. Can't be that mad at me. Time to die. Who's there? Dick! Опа, опа. Блин, ну прям в лицо вот этому выстрелил. Опять только что, ну... Три уже раза в лицо попал. Четыре. Пять. С пятого выстрела голова его наконец-то сдалась. Офигеть. Молодец, Рекс. Молодец. С пяти выстрелов в морду он сдох. Скотина такая. Так, посмотрим, что у них за патроны. Улучшенный 10-миллиметровый пистолет. Эй. Я хотел... Черный жилет и слаксы. Мы возьмем. Ах, так это еще и этот самый был, как его, гуль. Шляпа гантерская. Ужас. Крышка, патроны. Взять или не взять? Да нет. Не знаю, зачем мне жетон на метро, но, возможно, в будущем мы будем идти через такие вот двери и не сможем... Да. Эй, да. Что я нажал? Почему? Over here. Как это убрать вот эти вот стрелки эти? Так, давайте. А, вот оно что. Понятно. А что я хотел посмотреть? Не вырубаюсь. Мы взяли только что еще один 10-миллиметровый пистолет. А, 4, да, вот у нас. А какой из них тогда? Или все 4, которые у нас есть, все 4, они улучшенные? Блин. Ой. Походим пока что с этим. Заодно попробуем использовать молотов. That's it. Крышечки берем. Бутылка бурбона. Тошка. Очищенная вода, это хорошо. Чудо-клей. Нет, хлам всевозможное брать не буду, не хочу. Бурбон. А, то была просто бутылка из-под бурбона. А не бутылка бурбона. Открылась.
Так, здесь пусто, к сожалению. Здесь, ну что, бутылки тоже. Просто чисто бутылки пустые. Ты хромаешь ли, мне кажется? Показалось. Получи. Да блин, ну... Есть, неужели голова у него наконец-то отпала? Да-да-да, я так и подумал. Пуля задевает эту стенку, когда туда стрелял. Щит. Так, здесь никого нету, подождем, пока подойдут. Или не подождем. Да сколько ж вас, а? Блин, кровяра хлыщет с головы, он все равно продолжает двигаться. Бежать на меня, офигеть. Неужели? Так, все? А ну-ка. Да, кажется, все. Да, перестрелка, конечно, здесь унылая. Особенно из-за того, что противники, блин, выдерживают хрен знает сколько выстрелов в голову, блин. С головы хлыщет прямо кровяра, а ему хоть бы хны. Ему плевать, офигеть. Просто офигеть. Нет, полосатый костюм, да еще и грязный мы брать не будем. Мутафрукт. Возьмем... Напомнила прямо таки игру метро. И Hellgate Лондон. Почему тут сейчас? Не знаю почему. Обе игры отличные. Это просто бутылка. Так, здесь больше никого нету. Взять тоже, я так смотрю, нечего. 100 метров еще примерно нам предстоит протопать. Вот здесь можно идти, в принципе, будет. Давайте сохранимся. И знаете что, давайте, друзья, продолжим уже в следующей серии. Придем к этому Нику Валентайну на помощь. Посмотрим, чем он сможет после этого помочь нам. Спасибо вам большое за просмотр. Не забывайте подписываться на канал и ставить пальцы вверх. Как обычно, с вами был Зоди. Удачи, друзья. Встретимся в следующем видео. Пока-пока.